В железнодорожном районе неподалеку от остановки «Большая» в блоке малосемейного общежития ударом ножа в сердце убит 25-летний хабаровчанин. Труп около 11 часов вечера обнаружил знакомый погибшего. Горожанин пришел в гости к товарищу, который жил в комнате на первом этаже. Дверь была не заперта. В помещении никого постороннего не было. Окровавленное тело лежало на полу. О страшной находке друг покойного сообщил мужчине, живущему в соседней квартире. Тот вызвал полицейских и позвонил в скорую, чтобы медики зафиксировали смерть. Дверь была открыта. Я потихоньку приоткрыл, зашел. Точно прям, труп. В области сердца у него дырка, прям, кровь, губы синие уже, все. Пульса нету. Я полицию вызвал, да и все. Местные жители давали не лучшие характеристики убитому соседу. По рассказу горожан, молодой человек нигде не работал. Он злоупотреблял алкоголем, и в его жилье то и дело собирались шумные компании. В гости к хабаровчанину приходили в основном маргиналы. Горожанин был собственником помещения. Комнату в общежитии ему купили мать и бабушка. Несмотря на пристрастие к спиртному, он был вежлив с соседями. Конфликтов и недоброжелателей у него не было. В подъезде дома установлены камеры видеонаблюдения. Записи помогли выйти на след подозреваемых в убийстве. Молодой человек вернулся домой в начале 11 вечера в компании двоих маргиналов. Они выпивали, гости остались ночевать у хабаровчанина. Утром они в спешке покидали жилье. Бездомных задержали в местном пункте приема металла. В убийстве подозревается один из них – 44-летний мужчина. Он рассказал о том, что стало поводом для убийства. Утром хозяин жилья начал тормошить спящего мужчину. Они поссорились из-за того, что гость громко храпел. Мужчина ударил молодого человека ножом, разбудил второго приятеля и ушел. Сейчас с ним работают следователи. На сегодняшний день стало известно, что задержанный является фигурантом другого уголовного дела. Эта информация проверяется. За убийство хабаровчанина маргиналу грозит до 15 лет лишения свободы. С места происшествия Денис Коршунов, Юлия Зима и Павел Рогатин.